Все, братья, за Украину. Добрый день. Здравствуйте. Я из города Кривой Рог, если знаете где то А вы откуда? Я где-то вас видел, ну ладно. Наверное, Привет. здесь и видели в чат рулетки. Может, встречались раньше. Я с вами не встречался, но я так понял, что вы горе. Угу. Ну, напомните мне. Что вам напомнить? Это называется канал ваш? Зачем? Ну, я посмотрю. Да, вот ну, он не интересен. Не надо. Ну, а, а что вы хотите за кривой рог узнать? Ну, я в кривом роге служил. За кривой рог? Что хотите? Что я хочу узнать? Я ничего не хочу узнать. Ну, ну, я я хочу узнать, узнал... вы откуда? Город Донецк. Вы из Донецка. Замечательно. О чем здесь общаетесь? От собеседника. Что? От собеседника. Что значит собеседника? От меня зависит, да? Что, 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 да, ну конечно, от вас. Зависит. Новости обсуждаю. Вот последние. Какие? Как вы думаете, почему Путин не полетел на похороны Папы Римского? Я об этом даже не задумываюсь. — Не задумываюсь. Вообще. Mm -hmm. Ну, может, потому что там же все-таки церковь, церковь, ну, папа то есть папа, конечно, но там же про, про, там, как оно, там, разные течения. Хотя он все в общем Вы какие? Говоря, вы про какие течения? Религиозные, ну, как какие? Ну, там... Гольф, там Гольфстрим ну, или про какое течение? Ну, наверное, -то, православные, там еще какие-то там. Я, честно скажу, в, в религии не сильно соображаю, поэтому лезть не буду. А, я не знаю. А в чем вы соображаете? Давайте это обсудим. Ну, в шахте, вот я шахту соображаю. Кстати, э, как э, этот э, в Донецке сейчас обстоят дела с добычей? Ни одна шахта не работает. О, как? Не, э, подожди, так вы же шахтера, как. Э, или вы посменили профессию? я с 2007 года на пенсии. А, ясно. Ни одна не работает? Ну, насколько я знаю, ни одна. Потому Но что... Там, вот, Потому что мне здесь э, с Донецка попадались люди, то говорят, что работают шахты там. Но... Ну, шахты работают. Ну, это я, вы же сказали, спросили за Донецк. Угу. А, именно в Донецке ну, это... шахты не работают. Ну, ну на добыче угля, насколько мне известно, нет. Вы как встретили русский мир в 2014 году? У меня не было в русского мира. Ну, с, с энтузиазмом или против были? Так того, его не было. Был. Не обманывайте. Ну, давайте проверим наши знания. Давайте проверим. Давайте. Вы... Ну, садитесь, ре референдум, посмотрите, там голосование было, там было за русский мир, что-то там. Русского и... этого, референдума не было. Был, как не было? Ну, как, так как было, Но только прос, наоборот. Ладно, опрос, опрос, опрос. Да, да даже опроса было. не было. А что было? Референдум проводится по каким-то законам. Вот по каким законам проводился, проводилось то мероприятие, что вы называете референдумом? Ну. С вами тяжело говорить, потому что а по каким э, законам э, Майдан тогда мне объясните, чтобы я по Конституции Украины. А ну ка, давайте. Народ так. имеет право на на протест. Ну вот то же самое, я вам скажу. Что вы тут? Только... Народ имеет так. право на референдум. Имеет право на референдум. Только, только референдум. Нет, только референдум должен проводиться по законам. Только. Извините меня, и Майдан уже по законам проводиться тогда. А там беззаконие полностью было. Со, надо со это... стороны властей Украины на тот момент, да. Они, при... есть, они пыль превысили пыль. свои полномочия и. То, вы... конкретно фамилии. Кто превысил? Беркут превысил. Путь. Ой, это. Я... Сейчас уже так и сказали, что стреляли. Не, нервничайте. У вас было 20 лет, не чтобы определить, кто стрелял. Я еще раз говорю: не надо мне перебивать. 20 лет было определить, кто стрелял. Вы так и не определились. Сколько? И... Ну а сколько там с 13 -го года? 22 года, то, то есть 12 лет. Ну я так уже, да, извините. Это, я, я не хочу вам это рассказывать, вы это все сами знаете. Конечно, я это все это, знаю. Вы, кто послезал? Ющенко, откуда пули? Зачем это вы мне сейчас куда... ретранслируете российскую пропаганду? Это не пропаганда. Это пропаганда. А что это? Как это? Почук, или как его это пропаганда, называла. говорю, российская. Это, он сам сказал, я стрелял в гостиницу Украины. Это пропаганда ну, российская. Это, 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 это не его слова, не подсюкаешь. Что, что, з... что вы <поросили> знаете поросили. о тех беркутовцах, которых Россия потребовала на обмен? А, а половина, их там было немного, кстати, и двое из них вернулись в суд и доказывают свою невиновность. Да. Что, что а, а двое не вернулось, а почему? Ну, не захотели доказывать. А зачем Россия их потребовала на обмен? А зачем там сейчас вот Россия Нет, под, Подождите, вот этот, зачем, а... Рас... зачем России украинские граждане? Вопрос интересный. Ну, вот именно. Не знаю. А зачем Савченко на кого-то поменяли? Откуда я знаю? Подожди, там зачем, зачем России украинские граждане? Политика. Политика? Да. А почему тогда, вот, например, этот... Из, из Одессы Фучиджи, э, полицейский, тоже скрывается в России, которого хотели ну, привлечь это... за трагедию 2 марта. Ну, какой России? Ну опять, ну это же опять ваше, как это. Он же сначала выехал в Приднестровье, потом в Молдавию. Никакой России. Сейчас вообще неизвестно, где он. Нет, Может быть где-то в Европе прячется. Может быть в Европе. Кстати, я, вот за его никто не знает. Вы говорите в России, а он не знает дел. Не знаете? Конечно, не знаю. Потому что никто не знает, где он. Этот... И, извините, два поезда пустить. Два поезда приехало Куда? в Одессу. А вы не знали. Об этом. Какие, в какое, какие поезда? Бесплатно всем билеты взяли. Какие фанатов, поезда? Все а вы не знали. С один был и с Киева. А вы не знали об этом. В Одессу кто приехал? Фанаты, болельщики. Так там же футбольный матч был. Ну да, раньше а. что-то им не платили за билеты, сами платили, а то им оплатили в поезд. А кто э, этот повел вот этих из Куликовского поля нап... кто э, приказал из Куликовского поля напасть на фанатов? Я не одессит. А, -а, -а, -а. Я смотрите, я одессит тут знаю, такси... а тут не знаю. Тут читаю, ну, а тут я рыбу я читаю, заворачиваю, да? Ну так оно и есть, да. Ну, конечно, с вашей стороны оно так и есть. Я ну, еще так раз задаю есть. вам вопрос: как вы встретили русский мир с, с энтузиазмом или с осуждением? Я еще раз сказал тебе, никакого русского мира в 14 году у нас здесь не было. А Гиркин, были... Гиркин со своим отрядом это кто? Это... Так, 25 человек, с этого Гиркина было украинцы или украинцы. Как ты? Не Мне не, знаю, как не важно, сказать. это люди, которые не под, Росси... и... это люди под российским флагом ты захватывали не украинские ты... администрации, сбрасывали, ну, знаете, сбрасывали. украинские флаги и цепляли Вы... российские. Лавин, знаешь, знаешь, где находится? Я знаю, где находится. До да, границы с Россией это 120 километров. Я знаю. От, это. Меня, от меня тоже 120 километров. Угу. Поэтому я не знаю, как он туда попал, во-первых, 50 человек привез. И как он вышел оттуда, 2000, 2000 человек привез, тоже не знаю. Угу. Как я мог тебе сказать? Ну, приехало 50 человек в город, там 300 тысяч живет, они все собрали, говорят, пацаны, будем брать, 50 человек, будем милицию брать или администрацию будем брать. Ладно. Как это Я понял, вас все равно не этот. Вы мне напоследок скажите, как вам русский мир водичку сейчас? По какому графику дает? Вот, э -э, через день. Через день. Я. Сегодня есть вода? Сегодня есть. Сегодня есть. Ну, и то хорошо. Показать, Показать. Покажите. Ну, покажи. <связ aktivist> Чистенькая водичка. Ну сейчас я вообще-то не жалуюсь. Не жалуйтесь. Не, не, не. Сейчас покажу. чисто и бегит, все хорошо. Вот там. А. Отлично. И напор я смотрю хорош. Ну напор тут у меня просто дом такой еще стоит, мне надо ставить. А тут вообще хороший. Сейчас тут вообще будет сейчас трубы рвать. Да вы что? Меня... Вы смотрите да, осторожно. Да, да. Будут осторожно. Да. А ведерка это вы тазики, ведерка это вы, чтобы набирать водичку. Да, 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 не, не. Ну а как, через день? Я ж, я ж, не, я ж не, не обманываю тебя. Я через так. день. Поэтому набрал воду, чтобы мне завтра пользоваться можно было. Все, все. Я, я вас понял. Ну, к плохому, конечно, чуть-чуть. Ну, надеюсь, там на лучше. Угу. Да. Ну, а надеюсь. А вы реально надеюсь. верите в лучшее или нет? Вот только так, честно. Ну, ни хрена себе. Ну, конечно, надеюсь. Вы видели, во что нет, вы нет, видели... лучше и лучше. Я говорю, вы видели, во что Россия превратила Абхазию? За Абхазов я опять. Но ну, я не, не могу говорить о том, что его не видел. А то, что здесь вижу, нормально все. Потихоньку mm -hmm. отстраиваю. Хорошо. Да, давайте, могу... давайте так. Вы жили до четырнадцатого года хуже. Ну, сейчас лучше. Ну, лично я лучше, а там кто-то хуже. В кто чем качество вашей жизни улучшилось именно сейчас? В чем? Неплохая пенсия у меня. Неплохая пенсия. Неплохая. Ну, 34 тысячи рублей. Там mm -hmm. ну, нормально. Жить нужно. То есть. За дом за, У меня дом 150 квадратов, я плачу за него 4 тысячи рублей. Нормально. В так да все-таки, ну, пенсия, я понял, вам хорошую пенсию дают, да? И только... Ну, меня, при, при Украине хорошая, у меня 15 в принципе, у меня одинаково. Ну, одинаково, да. было. Так хорошо, а Это... в, а в чем качественно жизнь ваша улучшилась? Да не в чем, я, я поэтому говорю, Майдан виноват, жили бы себе хорошо, и Крым бы был. Почему по вы Майдан думаете, что Майдан виноват? А потому что мое мнение надо было спросить, референдум провести, как ты говоришь. О, Это замечательно, хорошо, виноват. смотрите, вы голосовали за Януковича? Конечно. Вот. Так а Майдан, вы знаете, э, ну, на что был направлен? Ну, конечно, знаю. Майдан Янек сказал, Майд... мне, Янек по... Да, я скажу, тебе раз Давай. Я спросил. Я поехал спокойно себя, в Вильнюс и сказал: Дайте мне денег столько, сколько вы дали Польше. Тогда мы будем вступать в Евросоюз mm -hmm. и будем спокойно идти спокойной дорогой, товарищи будем в европу я Ему сказали: пошел на, Витя. Конкретно ему сказали. Смотрите. А тут Россия. Он, давайте, я, вы тебе 15 ярдов дадим. Ему дают 15 ярдов по 3%, хотя Европа давала по 4, по 5. Угу. Он, он просил денег, чтобы чтоб в, в Европу пойти. я больше всего законов принял, принял чтобы в Европу пойти. Если вы не знали. Да, ну, если ну, вы так... не знали, то Янек вас агитировал, за, чтобы вы за него голосовали, потому что он хотел продолжить курс евроинтеграции. И потом... Не, не, У меня что... было другое. Не, не, не. Да. Это как Кучма сказал. Когда я был там, в заводе, кому одно мнение, он приходил с одними, потом с условием, потом взял опять Европу. А он русский язык. Все, вот, ты почитай все их, книги, начиная с Кучмы. Один Ющенко правильно приходил. Он сказал, я тут, а тут, а то. Но он сделал, ушел, ушел 4% или 5% поддержки. Причем здесь? Не понял. При чем здесь так, ну, это смотри. Я пришел кравчу говорил, я сделаю. Но это, кстати, я единственный а раз. А зачем за ты говорил. мне это рассказываешь? Смотри, ну, я говорю, ну, ты ну, мне сказал за Майдан. Что ты мне уже до Кравчука э, дошел? Ты, ну, мне, ну, за, ты ну. мне за Майдан сказал. Майдан вышел отстаивать твои права, потому что Янукович а нарушил свои пред... на... Януков... Янукович нарушил свои предвыборные обещания, Папыль. то что Папыль. он Папыль. собирался ввести Украину в, в Европу. Он он продался а, этому ну, Путину. Не так же. Что? Ну так его зубовную кампанию, не так же. Ну так, ну, ну так. Почитаешь, узнаешь. Я не буду тебе советовать. Русский язык и все остальное. А, а я Что, уже, что, когда что, что был... русский язык? Не понял. А это же Янек же. А, а почему он взял? Потому что вот русский что язык за субботу. Что русский язык? Ну, голоса наши. Русский тебе язык в Украине сюда, запрещали ну, на русском ответы. языке разговаривать? Или что? О, мне не запрещали, но уже вся документация потихонечку была. Мне пофигу было, лично мне. Угу. Я украинский хорошо знаю. Ну так а что ты возмущаешься? Я не возмущаюсь, но вся документация, вся на украинском языке. Ну, так, а, ну, укра... там... Хорошо, во Франции на каком языке документация? Ну ладно, а в Австрии? Я спрашиваю, во, Фран... да, а, а в Швейцарии. во Франции на каком языке документация? Во Франции, а не в Швейцарии, сколько языку? Причем здесь Швейцария? А при чем тут Франция? Потому что есть национальное государство, там национальный язык. Та, ну кто тебе такое сказал? Ну, тут сборка В смысле, кто собрали... тебе такое сказал? Ну, ну, хорошо, ну, а в, раз, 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 хорошо, в России на каком языке документация? А кстати, да. я, автоном автономной республики. У них свой язык. В Крыму сейчас три языка, если ты не знаешь. Документация в России на каком языке? Вообще-то государство Не вообще-то, вообще на каком языке? На русском. Мы я повторяю тебе. Ну, они, учит... они даже не Они даже не учитывают интересы национальных меньшинств. Ну почитать, сколько языку. Нет, а а не физ... не Они не могут считаться, что там есть другие языки, но на самом деле используется только русский язык. Сейчас в России требования, чтобы даже мигра Вот этих детей иммигрантов не могут принять в школу, если он не знает русского языка. Что ты мне рассказываешь? Нет. Ну как тебя примут в школу? У тебя же нету, допустим, школы там, где у них нету таджикской, узбекской, еще какую то школы. Ты же принимаешь человека в русскую школу. А ты, а ты в курсе, Поэтому что в Татарстане школы. даже нету школ на татарском языке? Ну я, я же в Татарстане опять-таки не живу. А, не да. знаю. Может, не может, Я, да, кстати, да. проверю твои слова. Проверь. А вдруг в следующий раз встретимся, я проверю. У меня есть да. интернет, я посмотрю. Есть потому, да. потому что в Крыму, то, в Крыму точно есть школа татарская. Точно Нет, есть. она называется татарская, но там преподают на русском языке. Ну опять я без понятия. Может я опять ошибаюсь, но мне сказали, что в Крыму есть mm -hmm. татарская школа, и украинская была до какого-то, и у нас была до, до какого-то времени украинская. И там, где в селе я жил, у меня мать заканчивала украинскую школу. Никто никого не трогал. Учились украинские Так Так а кто он, тебя кто трогал? Он. Я не могу понять. Так опять начинаем. Потому что мое мнение не спросили. Надо спросить мнение человека. Твое мнение о чем? А в любом. Вступление как... в НАТО, вступление в Евросоюз, вступление все, в этот. Сотрудниче. Все, давай, давай я спрошу твое мнение. Твое ну, мнение. Я против. Вот смотри, на 2014 на год Украина не вступала да. в НАТО. Как не вступала? С 2008 не... года? Нет. Она Нет. Тут ты опять, ну ты не знал. У тебя, что смотри, ты, смотри. Ты, ты сказал, у тебя есть интернет. Найдешь закон о внутренней и внешней политике 2010 года, и там четко говорится, что Украина в НАТО не вступает. И она разорвала все отношения с НАТО. Это в законе написано. Это в законе написано. А Кучма сказал, Ющенко говорил: все хотели в НАТО. Кстати, и россияне, кстати, тоже хотели. Я Это тоже никто же не скрывает, что все хотели в НАТО. Так, а что тебе не понравилось? Что тебе не понравилось? Что мне не понравилось? Я хочу сам. Я хочу, чтобы у меня здесь была Европа. Чтобы была. Что? У меня уже была. Я хочу, чтобы у меня здесь Европа была. Чтобы, чтобы, была, чтобы у тебя была, была Европа. Донецк, так а да, как же она туда придет, Европа. если вас россияне оккупировали? Да как оккупировали? Ну, до -го ну, года, ну как? Силовым способом оккупировали. оккупировали. Ну сейчас, как ты считаешь, а, как ты считаешь? А, а ты как считаешь? От этого, от -го года, а с 22-го А ты как считаешь? Я никак не считаю. Я получил, пошел этот паспорт, и сейчас считаю гражданином себя России. А как ты? А ты в каком году российский паспорт получил? Ну, я тяжело получил, не помню. Не, а ну Восемнадцатый 19 девятнадцатый. А как, а как же, же ты получил российский паспорт на территории Донецка, если Россия считает? Если... Не получала в Донецке. А где не ты, а ты получил? В, в, в Россию ездил, получил. В Россию. в Россию ездил, получил. Конечно. А на каком основании тебе Россия отдала паспорт? Ну, попросил. В смысле, попросил? Нет, так а на каком ну, основании? Дали ну, обалдеть. Насчет, украинцы приезжают, в Москву просят, им дают. А мне не дадут. Ну, а, в смысле? Нет. Ну, Наск... едет, насколько, такой, насколько я, я понимаю, чтобы получить гражданство какой-то другой страны, надо выполнить определенные требования. Тебе выдвигались какие-то требования? В России нет требований. Это надо знать русский язык то, что я знаю, историю. И больше требований никаких нет. И историю знаешь? Да. Когда образовалась Российская Федерация? 90... 90... 91 год. А число? Ну, число, я помню. Кстати, праздную. но сейчас память вылетела. Так подожди, а как память? ты экзамен? Да, став... видел, помню, когда, там вот это тогда и образовалось. Нет. Извини, у меня телефон сил. Он бы поговорить с тобой, что да. интересно, конечно. Так ты, в общем, ни история не знаешь российская, но. Не, а Я тебе паспорт... сказал, я шахтюр. Ну какая. Так а как тебе паспорт я... дали? Да. Ничего себе, я еще там самый лучший. Самый лучший. Там, <reopen> ещё, узбеки получают, получают, вообще языка не знаю, а я нормально получил. Ясно. Ладно. я малорос, будем так говорить. Малорос. Я... Да. Мало, Или мала розумі. Касости, давай. Малороз, роз, блін. Ну. Ну що? Людина е, обдурена російською пропагандою, ліж би мені було хорошо. І от е, саме, ну, яке як, печальне, що Росія дуже вміло скористувалася цими людьми, яким було по барабану, де жити, яким було по барабану. Ну, от просто людині було на все по барабану. Йому, якби була е, зарплатня, там, пенсія, і все. А люд... Росія цим скористувалася. От, е, якось так. Привіт. Що, как у вас, давай? Нормально. Да, — нормально. Самі откуда будете? Кривий Криворог. Е, я сурала. Угу. угу. О чем поговорим? О чем поговорим? Да, его знает, ну о чем? Чем можно разговаривать? Сами же знаете же всю ситуацию. Вы о войне? Вы о войне. Ну конечно. Ну, война, да. Ну, война, да. Ну и что вот на самом деле вот. Ну на это надо было. Россиянам? Я не знаю. Наверное, я не знаю. Наверное, Имперские амбиции. А имперские почему? амбиции. Не, не, а почему только россиянам? Ну они же напали на Украину. Ну, они же напали на Украине. Ну а почему? В смысле, почему? В смысле, почему? Ну, это уже перемололи тысячу раз. Ну, это да. Тоже ну да. А Гитлер вот. почему, напал, а на Гитлер, почему Союз? напал на Советский Союз? Ну, ему же надо было захватить земли же. Ну, и России. Ну, и России. Ж... Нет. Как нет? Просто. Как нет? А здесь немножко ситуация другая. Какая? Я какая? Покажу. Ну, допустим, ну, предлагаю Ну, при... э, вернее, предупреждали же не вхождение в НАТО. И не Ой, войск. вы знаете, Гитлер, да, тоже Гитлер тоже предупреждал. Перестаньте, предупреждал, перестаньте, перестаньте вооружение, наращивать вооружение. Поляков предупреждал, поляков предупреждал перестаньте перест... обижать немецкоговорящее население. Он же ж на Польшу нападал с какой целью? Защитить немецкоговорящее население. Помните, ну. Скажите, пожалуйста, вы с какого года рождения? Я 78-го. Я 78 -го. 78 -го. Ну вот тем более, вы же должны понимать, что к чему шло что ну, я общем, должен ну, понимать? Что понимать как это взаимосвязано маленький. нет ну вы же не маленький ребенок А говорю как это взаимосвязано мой возраст и понятие того что к чему шло к чему шло так, а потому что вы все видели к чему шло вы же сами все видели к чему шло ну я понимаю я понимаю причину российской агрессии еще раз вам говорю И я вам ее только что озвучил я понимаю причину российской агрессии в том то и дело что я не маленький это вы школьнику тут можете рассказывать про ущемление русскоговорящих там стремление в нато это все понты для приезжих понимаете нет, понимаете, нет? с ними разговаривать мне не о чем потому что там задолбленные мозги угу. а вы больше всего понимаете я еще раз говорю, я понимаю причину российской агрессии. А все вот эти объяснения, это все надуманные поводы, чтобы хоть как-то оправдать свою вот эту звериную агрессию. Понимаете? Да, я в принципе не собирался никого оправдывать. Просто дело в том, что мы разговариваем с вами по факту. Просто, вот и все. Ну, по факту. По факту. Ну, как бы я же не ругаюсь, я же... У вас не, не ругают Я вас. спокойно я... с вами я... разговариваю. Я... Хотя... Я не Хотя... не... Смотрите, судя по вашей форме, я понимаю принадлежность вашу э, к оккупационной э, армии, правильно? В армии, правильно. Ну и... ну и что? Ну и что? Что вам плохого украинцы сделали? Что вам плохого украинца сделали? Мне лично? Угу. А -а -а. Мне лично ничего. А что тогда вас побудило а взять такое, э... оружие нет? в руки и пойти в Украину убивать украинцев? только когда я был на украине я очень много слышал свой адрес всего нехорошего я вам так а скажу. когда вы были а когда вы были сейчас секундочку дайте посчитаю я даже на этот ответ даже не готов был ответить он угу. ну, на вопрос. сейчас я посчитаю так это чё у меня так здесь пять шесть лет там пять лет, 11, так, 11, ну, И... слушайте, ну, где-то 11-12 лет назад. Ну, если один, это 13 четырнадцатый год. 13-14 год. Да. А да. в каком районе вы были? В каком районе вы были? В Кривом Роге я как раз был, потом я был... Донецке я был. Так, э, в Крыму я был. Вы в качестве кого туриста в качестве Крыму там? Туриста были? Туриста были. Так, в Крыму я в качестве и туриста был, и в качестве, ну, работал. Ага. И что а, вы плохое о себе что слышали? Maisie, вы плохое о себе слышали? Да. Что? что? А знаете, что я один раз услышал, когда и я... Короче, когда мы работали Бригадой Там был, короче Ну, я Был, короче Ну Грубо говоря, вам сказать Там был прораб угу. Он с Украины угу. Он вообще занимался Я так понял, когда мы с ним разговаривались, Он занимался судостроением Угу и когда что-то мы начинали там что-то делать, он приходил прям, знаешь, вот как этот, как гестапо. То, что мы делали, получается, он все это все возьмет, разрушит и говорит: так, теперь будете все делать по украинским этим э -э стандартам. Uh -huh. Я на него так смотрю говорю: подожди, а зачем ты это сделал? Зачем ты разрушил? То, что мы делали. А что вы делали? Чем? А что вы делали? Суть не важна. Не, ну, с... важно. Не, ну с... как, важно. Как, как один как человек может один разрушить человек, то, что вы делали то, там бригады? Что вы производили? Что вы производили? что вы производили? Что вы производили? Потому что это смахивает на твою воспаленную фантазию. Не, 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 да не да секундочку. да я да скажу, да да это не фантазия не я фантазия, могу объяснить. Не фантазия. Объясни. Нет, я могу кое -что. Объясни. могу да. кое-что тебе объяснить да. знаешь из-за чего это пошло? я а, думаю из-за раскатыва мальчика, я думаю, из раскатого мальчика. Нет. нет короче мы были зимой ага. получается в Крыму а... ну ты понимаешь же вроде тепло то тепло но спать допустим без отопления как бы... Но ну это холодно. При том, что прибрежная зона и еще и ветер морской. <свист> как бы холодно. Я с ним ругался, я там поднял шум, я говорю, ребят. Но вы хотите, чтобы мы простыли, что ли, все? Потому что и так влажно. Подожди, в чем Подожди, причина войны? Причина в этом э, причина... прорабе вашем украинском прораби или в чем? Ты же меня не дослушал, я же объясняю, я же тебя не перебивал. Да же. нафиг мне твои там истории не вот твои эти истории, детские. Так я тебе, это не детские. Это твоя, это ну, ну какая-то детская травма, травма что-то ты, травма, что ты так, там. Что короче, ты... нет, не получилось просто у него, короче, это, наехать на нас получается. И он начал уже все портить. Берет молоток, допустим, и вот... Еще раз говорю, зачем мне твоя какая-то конфликтная история с каким-то конкретным человеком? Ты считаешь, ну, вернее, ты собираешься в, в причинах там твоего конфликта с определенным человеком обвинить всю Украину в чем-то, что к тебе плохо относились или что? Что ты мелешь? Не-не-не, это я не всю Украину, я тебе просто говорю... А зачем это мне? А зачем мне это? Зачем мне это? Я просто рассказываю, просто к чему я вот э, у меня мысли сразу такие, думаю, ну потому что это нас просто ненавидели уже изначально. То, что мы делаем, причем, кстати, делают хуже. Послушай, послушай, а, делают хуже. Кстати, приехали. У тебя какой-то комплекс неполноценности. Нет, нет, это а? не, это не, ты совершенно ты не понял. Я не про это. Короче, смотри. Ты не интересно. Блин, ну, это бред. Извините, я не могу слушать этот бред. Это просто какой-то час, какой-то там прораб. И теперь будете делать по украинским стандартам. Просто бред.